Стоит в поле теремок, бежит мимо мышка-нарушка, увидела теремок, остановилась и спрашивает. Ем теремок, трав теремочки сегодня. Никто не отзывается, вошла мышка в теремок и стала там жить. Скакала к терему лягушка-кукушка и спрашивает. Терем, теремок, кто в тереме живет? А я мышка-нарушка, а ты кто? А я лягушка-квакушка. Лягушка прыгнула в теремок, стали они вдвоем жить. Бежит мимо зайчик-побегайчик, останавливается и спрашивает. Терем, теремок, кто в тереме живет? А я лягушка-квакушка. А я мышка-нарушка. А ты кто? Я зайчик-побегайчик. Скок в теремок, стали они жить втроем. Идет мимо лисичка-сестричка, постучалась в окошко и спрашивает. Терем, терем, теремок, кто в тереме живет? А я лягушка-квакушка. Я зайчик-побегайчик. А я мышка-нарушка. А ты кто? А я лисичка-сестричка. Забралась лисичка-сестричка в теремок, стали они жить вчетвером. Прибежал волчок, серый бачок, заглянул в дверь и спрашивает. Терем, теремок, кто в тереме живет? А я лягушка-квакушка. Я зайчик-побегайчик. А я мышка-нарушка. А я лисичка-сестричка. А я волчок, серый бачок. Волк влез в теремок, стали они жить впятером. Вот они в теремке живут, песню поют. Вдруг идет медведь косолапый, увидел медведь теремок, услыхал песню, остановился и заревел во всю мочь. Терем, терем, теремок, кто в тереме живет? А я лягушка-квакушка. А я мышка-нарушка. Я зайчик-побегайчик. А я лисичка-сестричка. А я волчок, серый бачок. А ты кто? А я медведь косолапый. Влез медведь на крышу, только уселся, трах, развалился теремок. Затрещал теремок, упал на бок и весь развалился. Еле-еле успели из него выскочить. Мышка-нарушка, лягушка-кукушка, зайчик-побегайчик, лисичка-сестричка, волк-серый бачок. Все целы и невредимы. Принялись они бревна носить, доски пилить, новый теремок строить. Лучше прежнего выстроили. Thank you.
На этом сказка еще не заканчивается. Пришел петушок золотой гребешок и спрашивает: терем-теремок, кто в тереме живет? Кукареку. А я лягушка-квакушка. А я мышка-нарушка. Я зайчик-побегайчик. А я лисичка-сестричка. А я волчок-серый бачок. А я медведь-косолапый. А ты кто? Я Петя Петушок, кукареку. Иди к нам жить! Стали они жить вместе, весело и дружно. Вот и сказочки конец, а кто слушал, молодец.